Дым от костров, пусть и не ощутим, зато хорошо виден с высоты птичьего полета. Сегодня Пошнадзор работает без дрона, поэтому для поимки нарушителей специалисты поднимаются на самохвал. Как только замечают серое облако, незамедлительно выезжают к очагу. Оказалось, на одном из участков две дачницы решили сжечь мусор в бочке. Уверяют, о противопожарном режиме не знали. На телефон, конечно, приходила СМС. Правда, как выяснилось позже, от МЧС Красноярского края. 12 числа введем. Открытые огни запрещены. С 12 числа, завтрашнего дня. Вопрос не в том, как это публиковалось и чего. Вот. Ну, то есть ранее вы не слышали о том, что сейчас в республике? Нет, не слышали. Напомним, особый противопожарный режим введен в республике с 5 апреля. Согласно новому закону, инспекторы Пошнадзора теперь могут на месте штрафовать тех, кто сжигает мусор и траву, нарушая правила безопасности. За все эти административные правонарушения предусмотрены штрафы. Штрафы у нас такие для граждан от 10 до 20 тысяч рублей, на индивидуальных предпринимателей от 60 до 80 тысяч рублей и на юридических лиц от 400 до 800 тысяч рублей. Как итог сегодняшней встречи надзорников и нарушительниц, штраф 10 тысяч рублей. Специалисты отмечают, если на сжигании мусора дачницы попадутся повторно, сумма взыскания увеличится вдвое. Кстати, противопожарные рейды продлятся в течение месяца. Режим в Хакасии действует до 11 мая. Не исключено, что запрет на костры будет продлен.